Всем привет! Сегодня у меня в студии необычный ножик. Таких я еще не делал. Это у нас Victorinox. Модельку, к сожалению, я не помню. На нем стоят вот такие вот накладочки пластиковые. Точнее сказать, стояли. Снимаются они очень легко. Вот со стороны отверстия под пинцет и под зубочистку их легко поддеть. И потом они аккуратненько снимаются. Потому что здесь сейчас вот здесь такие столбики, и на них тут маленькая фасочка. За счет этой фасочки они как бы защелкиваются и держатся там. Что будет сделано? Сделано будет следующее. Вот материал. Сейчас я его отпилю, то есть по ширине и длине заготовки. И потом из этого кусочка я его еще распилю вот так вот вдоль напополам. Получится две плашки. Вот рисунок будет сделан, кратер исчезает. Также я буквально слегка заточу сам клиночек, большой нож. Вот как я собираюсь крепить свои накладки. Потом размечу отверстия, насверлю отверстия в нужных местах. И затем на специальный эпоксидный клей приклею их туда насмерть. Вот. Ну, сейчас, думаю, ничего интересного. Сейчас я здесь распилю. Отпилю вот этот кусочек. Есть у меня еще вот такой вот кусочек. Ну, я его тратить не буду. Пригодится на спейсеры. А этот толстый вроде как никуда не идет. И как раз по толщине хватает. То есть сделать спокойно распил и сделать две плашечки. Вот, смотрим дальше. Как всем давно известно, лень двигателя прогресса, так и у меня. Во-первых, у меня и лень пилить вручную уже, и просто нету на это времени. Поэтому пилил я лобзиком. Для тех, кому интересно, пилю я вот такими вот пилками. Здесь нанесена какая-то алмазная крошка. Пилки эти предназначены для реза плитки, там еще чего-то. Но одно я знаю точно, что они фигачат G10 и карбон только в путь. Раньше я пользовался вот такими пилками по металлу. Но как можно увидеть, сейчас. Вот эта рабочая часть, она моментально после 3-4 пропилов небольших становится лысой. Не лысая, заглаженная и уже ничего не пилит. Вот эта пилка у меня, как я ее поставил, стоит уже, наверное, недели 2. И с ней абсолютно ничего не происходит. Как пилил, так и пилит. Надеюсь, будет полезно. Так, вот кусочек, который я отпилил. Сейчас я его вдоль распилю на две части. Но вот тут уже придется поработать ручками. Потому что боюсь, что лобзиком так ровно аккуратно не получится. Вот. Всего каких-то 40 или 45 минут нудного дергания туда-сюда. И получился вот такой вот результат. Получилось достаточно даже ровно. Ну, все равно я положу эти плашечки на свой фрезер и отфрезерую их до нужной толщины. Всегда, когда пилю вручную, вспоминаю очень старый анекдот, когда женщина приходит к доктору и говорит: доктор, помогите, вот меня вот все бесит. Он говорит: ну как так? Все бесит вас. Вот вы меня сейчас бесите. Она говорит. Он говорит: слушайте, девушка, а вы вот пробовали секс? Она говорит: нет, не пробовал. Ну давайте попробуем. Ну, они попробовали, короче, все, прошло удачно. Доктор спрашивает: ну, сейчас как, нормально? Ой, замечательно. Очень даже ничего. Но только вы определитесь, доктор, или туда, или сюда, а то бесит. Но это так, лирическое отступление. Вот, сейчас я заготовки загоню на фрезер, дам им плоскость, и только после этого уже начну размечать контур. Так, ну вот, все у меня плашечки отфрезерованы до нужной толщины. Теперь мне нужно
вот эти отверстия каким-то макаром перенести сюда. Наверное, буду делать старым методом, как обычно раньше вырезали прокладки с бумаги, когда их не купить. То есть намажу, скорее всего, литольчиком вот эти кружки и прижму, и они тут останутся, потом уже обведу. Вот. Сейчас покажу, что получилось. Так, ну вот, отпечатались от литола кружочки. И я сюда маркером поставил точки, где будет сверловка идти. Ну и на второй то же самое. Разметил отверстие, вовремя остановился, понял, что делаю неправильно. Дело в том, что если прижимаешь плашку, потом переворачиваешь, получается зеркальное отражение, которое мне не нужно. Поэтому я взял вот так кусочек бумажки, приложил, обжал по краю. Вот. Получилась вот такая вот штука. Потом взял шило и проткнул отверстие, где мне нужно. И уже теперь по вот этой заготовочке, точнее по шаблону, я уже перенесу вот сюда на плашку. Так, вот что у меня получилось. Все очерчено. Теперь вот так вот. Все, плашечка ложится как нужно. Зазоры. Попробую поймать. Зазоров между плашкой и спинкой вот этой вот отсутствует. Все отлично. Контур я уже очертил чертилочкой. Так, ну все, сейчас останется обработать, подогнать еще раз, посмотреть. И со второй стороны то же самое. Ну, вот у нас что на данный момент получилось. Плашечки по контуру обработаны, еще не до конца. Я всегда оставляю небольшой запас на всякий случай подгонки. То есть все, сейчас плашки сидят четко. Подгонку я уже буду делать на приклеенных плашках, и рисунок тоже. Вот. Все, склейка. Вот в таких банках находится эпоксидная смола. Размешивается, получается, 1 к 4. 4 и чуть побольше. Это прозрачная литиевая эпоксидная смола какого-то импортного производителя. Название сейчас не помню. Покупал для меня братишка в Уфе. Стоимость комплекта вот этого 700 рублей. Вообще отличная вещь. Очень хорошо засыхает, высыхает и абсолютно прозрачная. Также схватываемость у нее достаточно такая нормальная, средненькая. То есть успеваешь все сделать. Очень удобно размешивать в баночках, которые шли. Заказывают суши у меня жена вместе со своей подружкой. И вот остаются такие баночки, в которых я потом размешиваю эпоксидную смолу. Также размешиваю палочкой для суши. Производство практически безотходное. Все идет в ход. Баночки от самих суши. Вон они идут под разбор ножей, под инструменты, под всякую мелочевку.
Заготовки, которые будут приклеены к ножу, и сам нож я пошкурил для адгезии, как она правильно называется, самой крупной наждачной бумагой. Вот у меня на данный момент это 80-ка, чтобы клей лучше цеплялся. Но я думаю, и так за счет ямочек, которые сделаны на заготовках, и вот этих вот шпеньков с заусенцем, будет держаться и так намертво. Потом сейчас все это обезжирю ацетоном, сложу бутерброд, зажму струбцинами и буду ждать, пока высохнет. Да, еще забыл сказать. Для ускорения процесса я слегка феном разогреваю заготовки. И потом после сборки немножко феном подую. Так активнее идет процесс высыхания клея. Вот. Так, ну вот, склейка сделана. Сейчас погрею феном все это хозяйство для более быстрого схватывания. Вот. И все. Оставляю на сутки. Ну, может, чуть меньше. И потом пойдет финишная отделка и рисунок. Вот результат, который получился. Сейчас плашечки обработаны по контуру, заполированы. Здесь я разметил, откуда у меня пойдут кратеры, рисунок, и в какую сторону они будут исчезать. Все открывается, закрывается, все в порядке. Все нормально. Сейчас буду делать сам рисунок. Сначала использую шарошечку большого размера, потом алмазный бор поменьше и алмазный тоже борчик еще меньше. Смотрим, что будет получаться. Звук убавлю. Ну вот, работа и закончена. Накладочки готовы, установлены. Я думаю, кратеры исчезают. Такой вот шаблончик, который у меня есть на сайте, получился. Евгений, я надеюсь, эти накладочки тебе понравятся. Как ты и просил, фаску я практически не снимал, просто едва-едва слегка маленечко закруглил края, чтобы не были совсем острыми. Так, мне остается только наточить буквально слегка вот этот нож, чуть-чуть поправить. Здесь этот кончик отблескивает. Все смазать и отправить его хозяину. Надеюсь, он будет тебя радовать в новом обличии и принесет тебе удачу. Всем спасибо за внимание. До новых встреч. Пока.